Аурейка, у вас посылание сбросило. Я забыла, дякую. Нормально, ничего страшного. Где-то рядышком. Так, где остальные ваши? На первой паре кто-то с хлопцев еще был? Это все. Вот это троем были, да? Да. Кто, кто дальше приеднается? Сегодня у нас тема не дуже велика. Поведение в тире. О, мы какие-то буренки. Поведение в тире при стрельбе на полигоне и так далее. Мы разберем. Я вас долго тримати не буду. Сразу переходим к уроку. Так, девитесь. По славянскому громко сейчас. Если кто в славянский надо в укрытие идти, то можете идти в укрытие. Добре, я вас буквально 10 хвилин за тримаю и остальных потом отпущу. По остальным регионам я не знаю, есть тревога, нету. Если у кого тревога и надо в укрытие идти, можете спокойно идти в укрытие. Добро. Так. Открылась у вас презентация, Ростик? Ростик, открылась презентация, хлопцы. Кто-нибудь отзовется? Костик, ты тут? Так, мне кто-нибудь отзовется или нет? Или я со стеной разговариваю? Данил, ты меня чуешь, Мельников? Ну, слышу. Ну, презентация открылась или нет? Кто-нибудь ответить может? Я ж, да, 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 открылась, все нормально. Добро. Выдание в огню с миссия по нарахованным целях и целях, что появляются в кирах. Тренирование одномонитности, прицеливания, вирішення завдань, на вызначение прицелу и точки прицеливания. выполнение правой стрельбы с пневматичной гвинтівки, Удосконаливание знаний с будовы автомата. Вот это вот наша сегодняшняя цель выучить. Все это. Для тренирования в тире есть такие элементы. Пункт боепостачания. Это когда вы в тир заходите, получаете патроны или же пульки на пневматическое оружие, смотря с какого оружия будете стрелять. На общании миссия для занятий, миссия очекования черговой змины, это обовязково, так как в тир заходят только сколько от э, мишеней, допустим, 3-4 человека зашли, отстрелялись, вышли, поменялись. Толпой ни в коем разе нельзя находиться в этом пункте пункт управления, выходные положения, вогневий рубеж, сигнальный прапор, керівник стрельбы, стреляющая змина и мишени по знаки. знак. Это обовязково должна быть в кири. Смотрите, классификация вправ стрельбы, они подразделяются на четыре вида: вправы початковых стрельб, вправы начальных стрельб вправы контрольных стрельб и вправо боевых стрель. Вот сокращенно оно все называется ВПС, ВНС, ВКС, ВБС. Это вы должны запомнить. ВПС призначены для набутя учимы первинных навычек в выполнении про заданий. И выполняются с пневматичной винтовки, подготовленный для стрельбы в местах. Могут это быть кабинет, где предмет читается захист Украины, и стрелецкие тиры есть. <coughs> не в каждой школе есть тиры, проводится стрельба в обычном кабинете. Если есть тир, раньше они находились в школах в подвальных примещениях, и <coughs> раньше была стрельба даже не только с пневматических винтовок, но и с мелкокалиберных винтовок. І обов'язкові правила були во всіх тирах, і вони повинні бути везде. Вимоги безпеки під час проведення стрільби у стрілецькому тирі, смотрите, які є. До навчальних стрільб у стрілецькому тирі допускаються учні тільки після того, які пройшли інструктаж обов'язковий з вимог безпеки під час стрільби. І після цього, коли ані інструктаж пройшли, обов'язково должны скласти заліки, результати яких зафіксовано у журналі. Ви залік здали, в журналі зафіксувалось, що ви здали этот інструктаж, тогда только допускається до стрільби. Знають матеріальну частину зброї та можуть нею користуватися. Під час навчальних стрільб у стрілецькому тирі потрібно дотримуватись наступних правил поведінки та вимог безпеки. Е, які є правила? Без дозволу керівника учні не повинні заходити до приміщення тиру, брати рук зброю, виносити боєприпаси та зброю з приміщення тиру, заряджати та розряджати зброю без команди. Проводити підготовку до стрільби, прицілювання, проводити стрільбу. Забороняється, що перебування учнів у приміщенні стрілецького тиру без викладача предмету або керівника стрілецького гуртка. Спрямовувати зброю в сторону мішені, наводити її на людину. Це ви, ми в тому році проходили і ви повинні це запам'ятати. І брати зброю чи підходити до неї без команди. Когда вы попадаете в тир, сброя лежит на месте, откуда ведется стрельба, и без команды ее, без команды преподавателя, вы ее не повинны брать, трогать вообще, поднимать, направлять куда-то. Это правило беспеки. Вымоги безпеки перед початком начальных стрельб у стрелецкому тире. Это то, что вы повинны делать. Перед початком начальных стрельб керевник повинен переверить. Это, ну, припустим, я керевник, я должен переверить знания ученого, вымоги безпеки при стрельбе. Вы должны, я вам задать вопросы, вы ответить. Справность с броей, наявность боеприпасов и стан примещения стрелецкой тіру, стан освітлення и обладнання. Это обовязково, что повинен керевник сделать. Керівник повинен обеспечить належну поведение и безпеку учеников на выходном рубеже и безпечне проведение стрельб на огневом рубеже. То есть все это повинно перед перед стрельбой. Провериться. Вымоги в обеспечении проведения навчальных стрельб. У примещении стрелецкого тыра может находиться только ученик за значением у списку допущенных до стрельбы. На выходном рубеже керевник раздает учням вызначную кількість набоев. То есть 5 пострелов, значит 5 патронов выдается, когда ученикам разрешается подойти до выполнения стрельбы. Подходит преподаватель, выдает кули или там, э, с какого оружия стреляется. И они лежат в коробочках. Никто не заряжает до того момента, пока не будет команды. Ученик доповедает к керевнику про их отримание. Та чекают подальших команд. Ученик подходят до зброї только после команды керевника. На огневые рубеж кроком ружь. Тогда током имеет право. Ученик подойти до огневого рубежа. И после команды керевника заряджай учни самостоятельно уже заряжает сброю, тогда повидает керевнику про свою готовность. Припустим, задорожный Ростислав зарядил рушницу. Все, я почув, и вы стоите, чекаете дальше команды, обовязково. Учни проводят стрельбу только после команды керевника по мишеням в огонь. Вот тогда можно уже начинать стрельбу. Вот выдали вам 5 патрончиков, вы 5 патронов должны выстрелить. И после закинчения стрельбы ученик самостоятельно разряжает сбои и доповедают керевнику про и закінчення. Допустим, 5 патронов у вас было, 5 патронов выстрелили, проверили, раскрыли рушницу. Проверили, что она разряженная и доповели учень такой-то, э, завершив стрельбу. Ну и остаетесь аж на огневом рубеже, пока остальный э, из учнев не э, оголосит, что он выгонал всю стрельбу. Керевник повинен после этого оглянуть изброю каждого учня, который закінчив стрельбу. И только после того, как все учени поведомляют про закінчення стрельбы, керевник дает команду до мишеней кроком руж. Идут командой до мишеней и разом с учениками подходят до мишеней, где проводят анализ результатов стрельбы каждого учня. То есть уже на месте они подсчитывают очки, сколько выбил каждый стрелец, вносится в журнал и вместе возвращаются до ісходного положення. Вимоги безпеки після закінчення навчальних стрільб керівник разом з, команд... з командиром навчального взводу або старостою стрілецького переносять зброю у спеціально відведене місце, де проводять її огляд, чищення та змащування. Отстрілялися, потом команда йде. В приміщення і приводять вружжя в порядок. І почищену зброю під наглядом керівника переносять до кімнати її зберігання І обов'язковим у журналах обліку відвідування та обліку видачі боєприпасів керівник робить відповідні записи. Тобто, ви 5 патронів, ви повинні здати 5 гільз. В тире, допустим, если это с мелкокалиберного оружия стреляется. И э, керевник отчитывается везде потом, э, что столько-то отстрелялось от патрона. В МОА у разве выгнаны к ситуации? Бывают такие надзвичайные ситуации, где-то неаккуратность и так далее производит до э, надзвичайной ситуации. У разі виникнення е, негайно припиняється стрільба та виводять учнів з приміщення стрілецького з І потерпілим надається перша долікарна медична допомога. Потім викликається швидка медична допомога та інформується обов'язкова адміністрація навчального закладу про виникнення надзвичайної ситуації. Так, далі. И вот вам будет задание самостоятельно. Смотрите, автомат АК-74, 545 мм автомат, Индивидуальный, является ей индивидуальной зброей и предназначенной для уничтожения живой силы и уражения в огневых засобов вора. В том уроке мы это проходили. Вы должны повторить. Какие е патроны к, не к этому автомату? Ну, давайте вспомним. Есть э звычайная куля, есть трассирующая э куля, и слепые наби. Топ-то холостые, правильно? Э вот это вот все прочитать. Э э прочитать вы должны. Вот основные часты и механизмы автомата повторить. В том году вы проходили комплект автомата, с чего состоит, и основные боевые властивости автомата. Вот это вот все вы повторить должны. И если я буду задавать вам вопросы, вы на эти вопросы по не будете ведповесты. Зразумело все. Зараз я вернусь к вам. Так, задрожим, рынка. рынка. Косянов Игорь появился, да? Есть. Данил есть. Буренко, это есть. И больше никого. Вы меня изразумели, хлопцы, что вам надо, потребно заработать. Я эту тему скину, поведенка, Дома повторити, прочитати це э, все э, в тирі, на стрільбі, як себе вести, як поводиться зброєю, які команди виконувати і поочередность, як вести себе в тіре. Мене чути, хлопці? Ви хоч відзовітеся. Данил, меня слышно? Вот. Все это повторить и потом сдать мне тесты, когда я вам задам. Добрый. Ко мне питание. Е по поведенке в тире на стрельбе. Может, кому-то что-то незразумело было. Я так уважаю, что всем все понятно. Добре, тогда, если ко мне питань нема, до зустрічі, до побачення.